4 января свой день рождения празднует жена Олега Винника, а по совместительству и его бэк-вокалистка прекрасная Таюне. Она постоянно находится рядом с Олегом Винником, как на концертах, так и в студиях звукозаписи. Певец никогда не любил рассказывать о своей личной жизни. Однако журналисты выяснили, что он уже давно женат на своей однокурснице по Каневскому училищу Таисии Сватко, известной под сценическим псевдонимом Таюне. Пара воспитывает сына Юлиана. Давайте все вместе поздравим прекрасную, талантливую и красивую Таюне с днем рождения и пожелаем ей крепкого здоровья, счастья, любви, душевного семейного тепла. Пусть ваш неповторимый голос всегда сопровождает песни любимого миллионов публики Олега Винника. Ваши голоса – это просто подарок для души. Милая Таюне, с днем рождения! Будь счастлива!